Ты же знаешь, что такое AliExpress? Уверен, ты слышал об этом. Так вот, сейчас на AliExpress проходит уникальная акция. Скидка в 250 рублей при покупке всего от 500 рублей. Срок акции ограничен, поэтому скорее ныряй в закрепленный комментарий и ищи промокод. Привет фордоводам, с вами Антон, Спринтавто, и мы начинаем очередную серию ответов на ваши вопросы. Алексей Макаров. Вопрос выглядит как продолжение разговора. Здравствуйте, то есть если радиатор не чищен и тяга пропадает, вопросительный знак, какие признаки? Я попробую как-то немножко этот вопрос расшифровать, наверное. То есть, видимо, вопрос должен звучать так. Может ли пропадать тяга двигателя, да, и машина ехать плохо, если радиатор грязный? Ответ такой. Если машина с автоматом или с турбиной, то может еще как. Потому что, во-первых, интеркулер, во-вторых, перегретое масло в коробке. Все это влияет на то, как машина едет. Притом влияет довольно-таки так ощутимо. Если речь про механику и про какой-нибудь бензиновый атмосферник, то вряд ли от нечищенных радиаторов будет у машины пропадать тяга. Но это, конечно, не повод не следить за их состоянием и не мыть их своевременно. Сейчас, может быть, конечно, осень, не сезон, но в целом, раз уж этой темы коснулись, хочу сказать, что Фордам это нужно повально всем и регулярно, с частотой примерно раз в 4 года. Потому что проблемы есть, загрязнение радиаторов у них. И, как сказать, контролировать это надо, это в ваших интересах. Особенно, если у вас вот турбомоторы и автоматические коробки. Сергей Комаров. Здравствуйте. Фокус 1, американец, КПП, ZTEC двушка. При повороте налево и попадании в ямы, то есть, когда идет тряска на ходовую, глохнет двигатель. Останавливаешься, он заводится. Скажите, куда копать хоть примерно. Еще при движении на скорости опять попал в ямки, двигатель заглох кратковременно, зажегся чек, и тут же двигатель завелся. Ну, опять-таки, ответ следует из вопроса. У вас при каких-то механических воздействиях на моторный отсек периодически отказывает, значит, управление двигателем. То есть у вас в проводке что-то где-то, какой-то неконтакт. Где искать, как я вам скажу, проводка большая, ее надо все проверять. Работа как бы не требует большого знания фордов, но с проводами работать уметь нужно. То есть проверяем разъемы, проводку всю, что-то у вас там где-то сгнилое, не контачит. Игорь Кочетов. Здравствуйте, третий фокус, 19 год, пробег 15 тысяч, на 6 тысячах появился стук на заведенном двигателе при движении рулем вправо-влево возле мертвой точки. Дилер говорит, что рейка стучит у всех, и катайтесь и не слушайте. Стук раздражает при парковке. При движении не слышно. Что делать? Есть ли возможность надавить на дилера? Также при простой машине больше пары дней при старте напряжение бортовой сети поднимается до 15 вольт, 15,1 в прикуривателе, секунд на 30. Нормально ли это? По поводу стука рейки у фокусов. Как говорилось в одном хорошем советском фильме, все зависит от диаметра иглы. Да, у всех фордов, у всех фокусов, с новья, с завода, люфт и стук в рейке есть. Ну, он, конечно, не очень большой. Поэтому полностью избавиться от него действительно реально нельзя. Но все зависит, конечно, от масштаба проблемы. Потому что, ну, так как у всех машин, немножко, да, есть чуть-чуть. Вот. Когда ты начинаешь на этом заострять свое внимание, это начинает бесить, конечно. Но если не заострять, да, вот если изначально никто не сказал, что у тебя тоже есть люфт. Сейчас я, наверное, многих подставлю, владельцев фордов этим, да. Все побегут проверять, есть ли, стучит ли. Все найдут, что да, стучит. И начнут расстраиваться. Расстраиваться не надо. Короче, надо спокойно ездить, в общем. Но если он реально большой, ну, тут уже, конечно, надо ремонтировать, но, знаете, как я вам вот не могу, к сожалению, сейчас в формате видеоролика показать, какой большой, а какой нет. Но тем, кто приезжает к нам, я, конечно, всегда на этот вопрос отвечу. Есть повод переживать или надо просто с этим смириться. По поводу напряжения, ну, 15 вольт много, но если 30 секунд, в принципе, может быть, с современными системами Smart Charge, от них можно, конечно, такого ожидать. В принципе, переживать тоже не нужно.
Макс, здравствуйте. Вопрос по коробке PowerShift. У меня Focus 16 года с Америки, двушка. И заметил, что когда едешь груженым, 5 мужиков в салоне, то при разгоне, при переключении с первой на вторую машина либо немного вибрирует, либо немного пинается. При сбросе передачи вниз толчков нет. Что это может быть? Пробег 110 тысяч километров. Да может это быть износ сцепления в начальной стадии, потому что оно, собственно, так и начинает проявляться с этого. Но, да и пробег, в принципе, 110, обычно срок службы сцепления порядка 150 в этих коробок. Так что, ну как-то так. Но сколько проедет, сказать невозможно. Она может так еще долго в таком виде быть, а может быть уже скоро и реально потребует. Начнет сильнее вибрировать, пробуксовывать и так далее. София Ибрагимова. Всем привет, у меня Focus 2006 DCI, двушка. Предыдущий хозяин сказал, что на машине чип, и поэтому она дымит, так как форсунки льют больше топлива, и оно не успевает сгорать. Тяга хорошая, патрубки на турбине все целые. Ну, я не могу вам удаленно сказать, есть у вас на машине чип или нет. И нормально ли при чипе дымить черным. Кстати, черное это не сгоревшее топливо у дизеля. Черное это как раз сгоревшее топливо, только в излишнем количестве. Когда не сгоревшее топливо, дым серый. Ну, могу сказать так, что при сильном нажатии, резком сильном нажатии на газ, для этих дизелей черный дым в принципе допустим. Если она все время дымит у вас черным дымом, то это, конечно, ненормально. Но причина, это надо, конечно, разбираться, потому что так удаленно сказать это никак нельзя.